Вот этого земельного законодательства и какая позиция прокуратуры, и э, ну, что вообще происходит ну, на Гончара 17-23. Но позиция прокуратуры понятна, потому что именно они обратились в суд с иском о признании недействительными эти землеотводы. Гончара 723 и Гончара 21. Нарушения, ну, здесь очень много нарушений, как украинского законодательства, так и международного. Самое главное, что участки расположены на, не только на территории буферной зоны, они находятся еще на территории памятника, заповедника, памятника археологии национального значения культурный шар Града и Рослав. То есть это земли историко-культурного предназначения, особо ценные земли, и любой землеотвод должен был быть согласован с Верховной Радой Украины. Этого не было сделано, и суды, ну вот как мы видим, переносят заседание, не хотят признавать, что это действительно земли историко-культурного предназначения. То есть нарушается здесь и земельный кодекс, и закон про охрану культурного наследия. И второе, нарушается международное обязательство. Украина нарушает, которое она взяла на себя, подписав, ратифицировав конвенцию об охране культурного наследия ЮНЕСКО. В соответствии с этой конвенцией, с пунктом 172 руководства по выполнению конвенции, о любом проекте, которое должно быть построено, разрешено в буферной зоне, Софии и Лавры, соответственно, должно быть проинформировано ЮНЕСКО на как можно более раннем этапе для того, чтобы ЮНЕСКО могло откорректировать, нести какие-то предложения, корректировать в этот проект, этого, как я уже сказала, не было сделано. А и кто это... конкретно вот нарушает? Киевсовет, который разрешил вот этой компании застройщик строить или как? И Киевсовет, который передал участки без согласования, то есть Киевсовет требовал свои полномочия. Это очевидно. Естественно, нарушает эта компания строительная компания. То есть во всех комментариях инвестиционная строительная группа говорит: мы не обязаны информировать ЮНЕСКО. Да. Может быть, они не обязаны, но они должны были обратиться в Национальную комиссию и через секретариат ЮНЕСКО проинформировать Комитет всемирного наследия. Это прописано четко, это процедура. И когда суды вот, первой инстанции и второй инстанции вдруг заявили, что настановое руководство по выполнению конвенции не нужно выполнять, потому что они не ратифицированы Украиной, и мы поднимали этот вопрос с руководством ЮНЕСКО. И в беседе на перевели текст решения этих на английский язык, передали руководству ЮНЕСКО и директор был вообще центров Всемирного Наследия Краток. Он сказал, это нонсенс. И вот мы передали, предоставили в суд письмо, которое мы получили из ЮНЕСКО. Это письмо, в котором четко прописано, что руководство по выполнению конвенции не должно быть ратифицировано. Но если страна, подписавшая конвенцию, не будет его выполнять, то комитет уполномочен принимать определенные санкции. Санкции со стороны Комитета Всемирного Наследия это вначале включение в список объектов, которые находятся под угрозой. И дальнейший шаг это уже возможно исключение объекта из списка всемирного наследия. Ясно. Спасибо большое. Представьтесь, пожалуйста, скажите, какую организацию? Ирина Никифорова, я председатель инициативной группы жителей Огончара и зампредседателя Андреевской пейзажной инициативы. Это